И продолжаем нашу трилогию. Мы начинаем вторую часть. Здесь мы будем заниматься очисткой от пыли ноутбука Samsung N100. Начнем с того, что нам нужно снять кулер. Но мы не можем его снять, потому что он у нас крепится к радиатору. Поэтому снимаем радиатор. Радиатор крепится у нас на двух винтах. Откручиваем один, второй винтик. Поднимаем его. И отсоединяем коннектор. Коннектор, который идет у нас, не идет, точнее, а который дает питание кулеру. Как видите, термопаста вся засохла. Термопаста все засохла. Что мы делаем? Берем кусок туалетной бумаги обычной. И вытираем эту всю кашку. Сначала вытираем мы ее с материнской платы, точнее с процессора, на который она намазана. Все, что не удается убрать, там можно взять щетку и убрать все это дело. Таким же образом мы убираем старую засохшую термопасту с радиатора. Вот я убрал. Теперь все блестит. Поверхность радиатора должна быть прям вот ровной-ровной. Только тогда она будет доставать до всей плоскости, будет, точнее, соприкасаться со всей плоскостью этого чипа, кристалла. И будет, насколько это возможно, забирать тепло и охлаждать чип. Берем термопасту и намазываем ее на чип. Намазали. Еще я вам советую, вот когда вот такие вот алюминиевые маленькие радиаторы, перед тем как вы вот намазали термопасту и собираетесь закручивать все, вы вот эти ушки возьмите и отогните в обратную сторону, чтобы как-то это все плотнее прижалось. Когда будете прикручиваться, он все притянет и сожмет. Чем лучше он прижмет, чем будет тоньше прослойка этой термопасты, тем лучше. Поэтому по крайней мере, я так делаю, и как бы от этого ничего плохого не будет точно, будет только лучше. Раздавать советы всем направо-налево, там всегда найдется такой человек, который скажет, что все это фигня, что нужно там разравнивать все. Не надо там ничего разравнивать. Потому что радиатор, когда вы его будете прикручивать, он сам раздавит термопасту так, как ему нужно. А если вы будете
пластиковая карта, растаскивать его, раздавливать по всей поверхности, то этим самым вы можете, во-первых, вы можете туда пыль всякую натащить, а это плохо. Во-вторых, вы можете ее неравномерно там нанести, это тоже плохо. И когда вы будете прикручивать радиатор, то может тупо не хватить где-нибудь этой термопасты и все. Поэтому я делаю так и вам того же советую. Если видите где-то пыль, убирайте ее, я здесь больше не вижу нигде. Все, прикручиваем. Аккуратно ставим на место все это дело. Берем эти два винтика и по номерам начинаем их прикручивать. Сначала наживулим, а потом будем потихоньку затягивать. Здесь всего их два, поэтому нужно быть предельно внимательными и аккуратными. Сначала один немножко прокрутили, потом второй. Ну вот, в принципе, и все. С термопастой мы разобрались. Подключаем коннектор питания кулера. Далее мы будем чистить то место, где у нас была клавиатура. Здесь у нас все тоже плохо. Пыли тут хоть отбавляй. Тоже берем кисточку и погнали. Как бы лишняя пыль тут не нужна вообще никак. А без нее тоже ни один ноутбук не обходится. Вообще ноутбуки такая вещь, они как пылесос. Натягивают вся пыль, только с пылесоса потом можно мешок вытащить и выкинуть. А здесь нет. Поэтому приходится вручную потом залазить внутрь и чистить все это дело. Ну вот и смотрите разницу теперь. Все блестит. Так, все блестит, все хорошо. Далее, что мы делаем? Мы чистим еще днище самого этого нетбука. Потому что на нем тут тоже много всякой каки собралось. Все. На этом вторая часть окончена. Продолжение смотрите в третьей части. Там я вам покажу, как установить жесткий диск и как собрать ноутбук Samsung N100. И продолжая нашу трилогию, мы начинаем вторую часть. Здесь мы будем заниматься очисткой от пыли ноутбука Samsung N100. Начнем с того, что нам нужно снять кулер. Но мы не можем его снять, потому что он у нас крепится к радиатору. Поэтому снимаем радиатор. Радиатор крепится у нас на двух винтах. Откручиваем один, второй винтик. Поднимаем его и отсоединяем коннектор, который идет у нас, не идет, точнее, а который дает питание кулеру. Как видите, термопаста вся засохла.
Термопаста все засохло. Что мы делаем? Берем кусок туалетной бумаги обычной. И вытираем эту всю кашку. Сначала вытираем мы ее с материнской платы, точнее с процессора, на который она намазана. Все, что не удается убрать, там можно взять щетку и убрать все это дело. Таким же образом мы убираем старую засохшую термопасту с радиатора. Вот я убрал. Теперь все блестит. Поверхность радиатора должна быть прям вот ровной-ровной. Только тогда она будет доставать до всей плоскости, будет, точнее, соприкасаться со всей плоскостью этого чипа, кристалла. И будет, насколько это возможно, забирать тепло и охлаждать чип. Берем термопасту и намазываем ее на чип. Намазали. Еще я вам советую, вот когда вот такие вот алюминиевые маленькие радиаторы, перед тем как вы вот намазали термопасту и собираетесь закручивать все, вы вот эти ушки возьмите и отогните в обратную сторону, чтобы как-то это все плотнее прижалось. Когда будете прикручиваться, он все притянет и сожмет. Чем лучше он прижмет, чем будет тоньше прослойка этой термопасты, тем лучше. Поэтому я, по крайней мере, я так делаю, и как бы от этого ничего плохого не будет точно, будет только лучше. Раздавать советы всем направо-налево, там всегда найдется такой человек, который скажет, что все это фигня, что нужно там разравнивать все. Не надо там ничего разравнивать. Потому что радиатор, когда вы его будете прикручивать, он сам раздавит термопасту так, как ему нужно. А если вы будете пластиковой картой растаскивать его, раздавливать по всей поверхности, то этим самым вы можете, во-первых, вы можете туда пыль всякую натащить, а это плохо. Во-вторых, вы можете ее неравномерно там нанести, это тоже плохо. И когда вы будете прикручивать радиатор, то может тупо не хватить где-нибудь этой термопасты и все. Поэтому я делаю так и вам того же советую. Если видите где-то пыль, убирайте ее, я здесь больше не вижу нигде. Все, прикручиваем. Аккуратно ставим на место все это дело.
Берем эти два винтика и по номерам начинаем их прикручивать. Сначала наживулим, а потом будем потихоньку затягивать. Здесь всего их два, поэтому нужно быть предельно внимательными и аккуратными. Сначала один немножко прокрутили, потом второй. Ну вот, в принципе, и все. С термопастой мы разобрались. Подключаем коннектор питания кулера. Далее мы будем чистить то место, где у нас была клавиатура. Здесь у нас все тоже плохо. Пыли тут хоть отбавляй.